трубу э, так как в первой части э, я пообещал что вылезу дальше э, вылезу выше чем э, там и сегодня вот как вы видите сзади нас такое здание э, там типа как бы офис был раньше и мы хотим туда сейчас пойти ну поехали ребята Итак, ребята, в то здание зайти не получилось, так как там был завален вход. И то, что и тот вход, что видно, было видно снизу, он просто был завален. Мы нашли э, другое здание. Вот, и сейчас покажу. Здесь, короче, на сахарном заводе делали также и конфеты э, сахарные. И вот, э, ну, как бы. Образец. Образи... Э, Обгордки. Э, образец фантика. фантика э, и вот он можете посмотреть вот, или такие. вот, так или вот такие конфеты вот здесь есть разные да есть еще такой с э, неизвестно чем или или с персик или апельсин неизвестно короче э, вот я э, ну, хотелось бы показать вам то что видел я здесь просто море океаны блин. этих фантиков вон, посмотрите то что серые то все э, такие рулоны этих фантиков я просто не знаю, зачем их столько сделали. Ну и короче, вот, смотрите. Их реально дофига. Вот здесь такие, такое стрёмное здание. Здесь крыша вот такая. А сейчас я, я хочу еще показать еще одно здание. Ну здесь по соседству так бы скакывает. И там вообще реально там крыша по типа жопах. Сейчас, погодите, я спущусь. Вот, ребята, здесь очень большая луна. Вон, смотрите. Это тупо все крыша. И сам корпус и Было. железо. Здесь корпус и железо. Все остальное из досок. Реально, здесь вон какие огромные стеклянные окна были. Ну и сейчас еще немного есть. Реально, ребята, здесь просто офигеть. Смотрите, какое большое помещение она просто огромная это просто непередаваемое чувство здесь много всяких ненужных ненужных вещей кому-нибудь как бы всех сказал для бомжа здесь было бы просто супер находка здесь можно найти много чего интересного вон я вижу еще какой-то склад сейчас попробуем на него зайти ну все ребята идем на следующее здание Сейчас я вам его покажу подождите я выйду с этой хрени здесь конечно вроде все видно но можно заблудиться я давай, дай секунду погодите я покажу вам фокус как можно развлектись такими ленточками У это конечно не очень весело но Интересный. мусор можно сделать да, для, для кого-то может быть и интересно. Сейчас идем дальше. Здесь я просто не неохота не лазить. Я приобрел себе вот такую штуку. Здесь просто мы видели лисицу. Это как бы э, мы взяли себе по такой штуке. Да, Потому... по такой штуке. Да, э, чтобы защититься какого-то зверя. Потому что мы, мы видели именно, что здесь... Недавно выделили, выделили лисицу. Она очень большая и... Ну я не сказал бы, что она большая, но просто по новостям э, ну, говорят, Много что кто сейчас... говорят, да, что сейчас бешеные животные очень ну... сильно такое, разводится как раз бешенство. Да, мы не хотели бы... Мы не хотели бы сдохнуть от укуса какой-нибудь, какой-нибудь Ну что ж, да... давайте не будем говорить о грустном. Вот мы на том следующем здании. Офигеть, ребята, здесь просто супер. Смотрите, крыши нет. Это просто супер. Здесь очень огромное помещение. Вот, смотрите, оно просто огромное. Была бы моя воля. Я вижу какое-то черное окно. Была бы моя воля, я бы здесь тупо жил бы. Здесь так классно. Я как будто в каком-то королевстве. А сейчас, ребята, вон вы видите, там черная дыра. Сейчас мы эм, попробуем туда пройти. Сейчас я включу фонарик. Mm -hmm. Так, вот фонарик я включил, вот он работает хорошо, достаточно, нормально видно будет хоть что-то. Я попробую включить свой фонарик, а то там реально как-то стрёмно. Да, и ребята, там здесь очень, очень там... темно, здесь не даже, даже как-то. Как да, ребят, на самом деле здесь очень страшно, но ради. Вас, я готов на все. Поддержите мою храбрость лайками. Вау, ребята, здесь все просто супер. Офигеть! Вот и, ребята. Ребята, это просто непередаваемые чувства в каком-то темном помещении. Даже не знаю, что здесь делали. Не свети. Вот, посмотрите, здесь так темно здесь реально очень страшно. Здесь очень большая луна, так что тут нужно говорить потише. Да, чтобы у нас в случае чего не обвалился потолок. Или нас не услышала охранника, как тут стоят, есть охрана и очень опасно, что мы Да, ребят, здесь реально стрёмно мы продолжаем идти дальше я вижу еще одно помещение так что пошли дальше вот я иду здесь реально стрёмные окна посмотрите они реально стрёмные я сейчас иду мне здесь стрёмно идти потому что та лисица которую мы видели мне стрёмно после вот, меня... нее здесь ходить вот я взял себе камень потому что потерял свою палку Кажется, я вижу ее ночь. Да, ребят, мы что-то видим стрёмное, Но мы будем уходить, потому что мы подошли слишком близко. Здесь есть окраина с собакой. Ну все, ребята, мы сейчас отсюда уйдем и будем снимать, как я буду вылазить на большую трубу. Поехали. Итак, ребята, мы подошли к трубе. Сейчас я постараюсь вылезти на нее а как можно больше. И я сниму куртку, потому что лезть было в прошлый раз реально неудобно. Ну что, ребята, поехали. Ну, сейчас он будет вылазить. Он снимает куртку. Я подержу ее. И начинает лезть. Здесь очень высоко. Он мне сказал приблизно, когда куда он вылезет. Но я даже не представляю, как это будет высоко. Я не хочу, не очень хочу на это смотреть. Ну вот и он вылазит. Сейчас отойдем подальше, чтобы было, точнее, видно, виднее ее высоту. Смотрим. Он забрался туда, куда он прошлый раз залазил, залазил в том видео. И постарается залезть еще выше. Ну вот, вот он и на месте. Сейчас, сейчас будет вылазить выше. Он, он, он рискует очень жизнью. И поддержите его лайками. Пожалуйста. Он говорит что здесь очень страшно. Я его буду комментировать, потому что здесь очень сильный ветер и его плохо слышно. Клаш, что здесь очень страшно. Он говорит, что здесь очень высоко и э, очень страшно, но во время и классно. И там он говорит, что э, возможно видит, видит соседнее село. Я, я вижу, э, он э, э, говорит, что он реально видит э, село Корвин... Кор... малые коровинцы Он говорит, весь мир почти как на ладони. Он говорит, что он начинает спускаться. Смотрим, как он будет это делать. Эй, ребята, лайки, он говорит, ставим лайки и поддерживаем ему храбрость, потому что он реально рисковал жизнью, как эти э, решетки делают на соплях, и они очень шатают. Он может в любой момент может вылететь оттуда это э, перила. Или он может проскользнуться, но не дай боже, чтобы так случилось. Да, ребята, давайте реально говорить и Он слазит. Вот, ребята, я уже спустился. Там было очень страшно. Но я все-таки сделала поступок в своей жизни это было это было, было для, меня, для меня это была реально очень большая высота мне было очень страшно ну все ребята поддерживаем лайками мою храбрость ставьте, э, ставьте ставьте лайки пишите в комментариях ставьте э, большой палец вверх и пишите в комментариях что вы, вы думаете про нас или что мы неправильно сделали да ребята на самом деле ставьте лайки и пишите в комментариях, что вы о мне думаете. Ну все, всем пока, хорошего дня, до свидания.